Слава Богу. Сейчас это то, что мы ждем. Бог говорит, что наша церковь это миссионерская церковь. Поэтому мы начинаем библейскую школу, чтобы подготовить проповедников, которые будут ездить не просто на Украину, а по Украине, не только в Беларусь, не просто в Россию, но Бог будет посылать с этой церкви миссионеров и проповедников по всему миру. И мы готовимся к этому. Аминь. Поэтому мы начинаем нашу первую церковь отсюда. Поэтому я не буду в следующее воскресенье, потому что я буду в Беларуси тоже. Но вы молитесь за нас. И в понедельника мы... Аллилуйя. Вот. Поэтому молитесь за пастора Сергея, чтобы Бог ему дал мудрость. И я верю, что вы сможете ездить к нему на миссионерскую поездку. Аминь. Поэтому на следующем служении мы все будем молиться за него, чтобы Господь благословил его, и чтобы эта церковь стала могущественной церковь в Беларуси, как это есть для Украины. Аминь. И чтобы еще ни одного миссионера нам придется посылать. И я знаю, некоторые уже себя начали видеть в Китае, некоторые уже начали себя видеть в другие страны. Вы будете там. Аминь. Слава Богу. Но до этого вам надо быть верным малым. До этого нам всем с вами надо быть верным малым. И поэтому давайте, пожалуйста, откроем сегодня наше Евангелие или наши Библии, книгу Исхода. Книга Исход. Отец, во имя Иисуса, я смиряю себя перед тобой. Я знаю, что я не могу говорить, как только через тебя. Дух Святой, говори через эту сосуду сегодня. И чтобы это слово принесло много плода для твоего царства. Помазывай, Господь, помазай наши уши, чтобы слышать. Наши сердца, чтобы принять. И мои уста, чтобы говорить. И мы благодарим тебя, что ты уже услышал. Во имя Иисуса Христа. Весь народ сказал? Аминь. Исход, 23 глава. Я буду читать 25 стиха. Я проповедую сегодня на теме «Служите Господу». 23 глава. Исход. Читаю 25 по 27 стихи. Аллилуйя. О, мы благодарим тебя, Иисус. Библия говорит здесь: служите Господу Богу вашему, и Он благословит хлеб твой и воду твою, и отвращу, это уже цитат от Бога, и отвращу от вас болезни. Не будет преждевременных, или не будет преждевременно рождающих и бесплодных в земле твоей. Число дней твоих сделаю полным. Ужас мой пошлю перед тобой, и в смятение приведу всякий народ, к которому ты придешь. И буду обращать к тебе тел всех врагов твоих. Здесь, в этих 3 стиха, которые я читал, есть 3 определенные благословения, которые Бог приготовил для тех, кто служит Ему. Бог говорит, эти все благословения можно разделить на 3 части. Первая часть благословения – это материальное процветание. Материальное благословение. Может быть, оно не будет сегодня, завтра. Может быть, оно не будет сейчас. Но в конце концов, в конечном итоге, если вы служите Господу, вы будете благословлены материально, вы будете процветаться. Даже если вы не хотите этого. Это первая часть благословения, которая идет. Вторая группа благословения, которую Господь нам дает здесь, это благословение со здоровьем, исцеление.
Bog говорит, что мы, если мы служим Господу Богу нашему, что Он будет нашим врачом. И третья группа благословения, которую Господь приготовит для нас, в 27 стихе мы видим, победа над нашими врагами. Это три группы благословения, которые Господь гарантирует. Не то, что ахо или как его. Да, не госраха или как это. Госрах. Это Божий страх, страхование тут. Это тут не государственное страхование, страховая компания. Это небесная страховая компания дает гарантию. И Бог говорит, служите Господу Богу вашему. И у вас будет три определенные благословения. Первая группа. Давайте посмотрим, что входит в первую группу благословения. Служите Господу Богу вашему, 25 стих, и Он благословит хлеб твой, и воду твою, и воду твою, хлеб твой и воду твою. О чем это говорится? Это значит, что у тебя будет вода, и у тебя будет хлеб. Вы видите, есть многие люди, у кого нет хлеба. Есть многие люди, у кого нет воды. То есть они не просветаются, у них нет что кушать. Но Бог говорит, если ты будешь служить Ему, у тебя будет хлеб, и этот хлеб будет благословленный. Если у тебя маленький хлеб, когда Бог начинает благословить твой хлеб, оно становится большим. Если у тебя была какая-то вода, даже если она была не важная, не чистая, не очищенная раньше, когда Господь Бог начинает благословить эту воду, скажите мне, что произойдет. Она станет благословением. Поэтому, когда Бог говорит, я благословлю хлеб твой, и воду твою благословлю, Бог тебе говорит, ты не будешь голодать, я буду твоим обеспечителем. И всякий раз, когда речь идет о воде и о хлебе в Библии, это обозначает материальные счастье, благословение, материальное благословение. Поэтому, может быть, ты живешь в нехватке сейчас. Знаешь, что это временно. Может быть, ты живешь в дефиците сейчас. Будь уверен об одном, что это временно. Может быть, у тебя нет хлеба сейчас. Может быть, у тебя нет воды сейчас. Но что-то произойдет. Это называется изменение к лучшему. Но заметьте себе, для кого Господь Бог приготавливает это все благословение. Бог говорит, служите Богу, Господу вашему. Это значит, эти все благословения, о которых мы уже говорили, и о которых мы еще будем говорить, принадлежит только тем людям, которые служат Господу Богу своему. Теперь, давайте будем рассмотреть это слово «служить». Служить не значит приходить в церковь. Очень многие ходят, тысячи людей ходят в церковь, не важно какую церковь, православную или отсюда. Но то, что ты ходишь в церковь, это еще не значит, что ты служишь. То, что ты слышишь проповедь, это еще не значит, что ты служишь Господу. Библия говорит, служите Господу Богу вашему. Служить. Я знаю, что если это даже непонятно всем людям, это должно быть понятно вам, советским гражданам, особенно мужчинам. Служу Советскому Союзу. Вам еще не повезло побыть в этой армии. Служить значит посвятить себя какому-то определенному делу с целью угодить военачальнику. С целью угодить того, кто тебя поставил служителем. Служить, посвятить себя, своей энергией,
своей силой, своей крепостью кому-то предан. Поэтому Библия говорит, первая проповедь, заповедь в Новом Завете, это Иисус говорил, возлюбите Господа Бога вашего всем сердцем вашим, всей крепостью вашей, всей силой вашей и всем разумением вашим. Возлюбите Его всем то, что у вас есть. Какую пользу ты приносишь Богу и человеку? Смотри на свою жизнь. Я знаю, что многие из вас, вы верно служите станкам на работе. Станкам, да? Станки. Многие из вас, вы удачно служите одежде, которую вы шьете, и машинам. Но никак не можете служить Богу. Вы видите, Бог нас не создал, чтобы мы служили своей животу. Бог говорит, я позабочусь о своем желудке, ты только служи Господу Богу своему. От Матфея 6:33 нам говорит, ищите прежде Царство Божие и правду Его, и все остальное приложится вам. Это то, что Бог имеет в виду, когда Он говорит, благословлю хлеб твой, благословлю воду твою, потому что Он говорит иным образом, или иными словами, что остальное прилагается тебе. Но сначала служи Господу Богу своему. Кто-то говорит, но я же инженер, или я же бизнесмен, как я могу служить Господу таким образом, физически? Я не могу бросить свою работу. Но никто тебя не говорит бросить свою работу. Работай. Но в твоей работе сделай так, чтобы твоя работа прославила Господа. Если ты инженер, Бог тебе даст способность. Бог тебе даст знание. Ты можешь в твоей профессии найти что-то, которое будет принести пользу Царству Божьему. Если ты бизнесмен, ты говоришь, я бизнесмен, но я плачу свою десятину, я не могу служить Богу, но физически я не буду бросить свою работу, чтобы в церкви работать. Я же бизнесмен, Бог меня призвал бизнесменом. Да. Но это значит, у тебя должно быть служение в церкви. Это не значит, ты должен, конечно, бросить свой бизнес, а то ты банкротишься. А Бог не Бог банкротства. Бог есть Бог процветания. Поэтому то, что тебе надо делать, не говори, я плачу свою десятину и все. Десятину я тоже плачу, я не бизнесмен. И все тоже платят десятину, они не бизнесмены. Если ты бизнесмен или ты кто-то другой, ты каким-то своей работой, всем то, что ты зарабатываешь, прославляй Господа. Иисус говорил от Луки 16 глава, что богатством неправедным приобретайте себе друзей вечные. Вечности. Богатство неправедным, то есть богатство, которое вы зарабатываете, деньги неверующие, которые вы заработаете, сделайте так, чтобы эти деньги, которые Бог вам дает от неверующего мира, чтобы они пошли на то, чтобы приобрести вам друзей или людей, или богатство в вечной обители. То есть используйте материальные человеческие деньги и ценности, чтобы купить себе что-то вечное. Это значит служить Господу тем, что у тебя есть. То есть не все будут здесь петь. Вся церковь не может быть группа прославления. Вся церковь не может быть Сандея. Каждый должен заниматься своим делом. Но ты должен быть уверен, что ты не просто ходишь в церковь. У тебя должно быть какое-то служение. Либо ты в группе порядка, люди, которые стоят, это группа порядка, это есть служение. Они приветствуют людей. Вроде бы это ничего. Вроде бы это маленькое служение, сравнение с моим служением. Но я вам скажу, для Бога, что важно?
naskoka on veren met ons slujenie. Este on boche veren tam grube padetka shemya propavernika. Até vi ivoni zameshaite tam. On polushi boche na gradu shemya. Tam na nete. Então, bom que estou vendo a slujenie concreto. E bom que estou vendo sem sersem, bi pasvisionem swoim slujenie. So vi tem seis krepostil, sem razumenem swoim slujil, tem slujeniem, который он тебе дал и дает своему Господу. Аминь. Поэтому не важно, какое служение у вас, но важно, каким сердцем вы это делаете, исполняете. Если вы говорите, что мне 80 лет, я пенсионерка, я не могу стоять в группе порядка, я не могу петь в хоре, я не могу петь прославление, тогда вы можете молиться. Все могут молиться. Даже если человек уже не ходит, ты можешь молиться. А у нас есть молитвенная группа здесь. У нас есть все возможности, чтобы вы могли, то, что Бог вам уже дал, то, что вы имеете, то вы могли принести пользу людям и небу этим. Это называется служение. Вот радисты здесь сидят, они носят аппаратуру, подключают это самое. Вы думаете, что мы платим им? Мы не платим никого. Это называется служение. Ибо если ты уже получаешь зарплату за это уже не служение, это работа называется. Hello? Если бы я проповедую здесь, потому что мне платят зарплаты, тогда я не служу Богу, я работаю. Но горе мне, если бы я работаю здесь, вместо чтобы служить. Горе мне. Если бы я здесь, потому что я должен получить деньги. Потому что горе человеку, который надеется на человека. Горе человеку, который получает прибыли от человека вместо от Бога. Поэтому, как бы вы не были малонасчитаны, какой бы у вас не была слабость, какая бы у вас не была мало возможности, я работал с утра до вечера, 7 дней в неделю, но ты можешь найти время и место, чтобы служить Богу при этом. У нас есть разные служения в церкви. Художники, оформители, которые могут оформлять сцены, здесь еще не оформлено, которые, чтобы все выглядели хорошо, это тоже служение в церкви. Группа утверждения, это наставники, которые работают, ухаживают за новообращенные, это тоже служение в церкви. У нас детское служение есть, мы работаем с нашими детьми, и это тоже служение. Очень много служения здесь. У нас... Что еще там у нас? У нас библиотечное служение есть, библиотека. Здесь появилась аудиотека. Здесь у нас тоже есть видеотека, тоже только что появилась. Поэтому то, что вы хотите, выберите себе, что у вас есть. Какая возможность у вас? Подойдите просто к человеку, не ко мне, конечно. А где Саша это? Его нету, да? Не администратор, а из Борисполя. Короче, на втором служении, наверное, будет. Короче, если вы хотите себя найти служение, подойдите к брату Володе. Если вы хотите себя найти какое-то служение, подойдите к нему. У нас есть 24 служения в церкви. 24 разные. Вы найдете себя от одной. Наверное, у него нету списка сейчас, но вы оставляете ваши адреса, ему он передаст человеку, который этим занимается. То есть вы можете себя реализовать. Скажите друг другу, ты можешь себя реализовать. Вы можете себя реализовать. Людей показывать. Аллилуйя. Вы можете на самом деле себя реализовать. Теперь, я считаю это место писания дальше. Служите Господу Богу вашему, и Он благословит хлеб твой. Кому Бог благословит? Кого Бог благословит? Я знаю, что ты служишь, но я еще не ответ. Кто служит? Аминь. Бог благословит только того, кто служит. Ты говоришь, я уже хожу в церковь, конечно, я получил оздоровление, мне стало легче, но я не знаю. Ты знаешь, почему ты не знаешь? Алло, я вам скажу. Потому что ты паразит. Паразит обыкновенный. Знаешь, такой паразит? Ты только уже впитывать.
А сам что-то отдавать? Я не готов. Хитренький ты. Ты хитрый. Но с Богом нельзя быть хитрым. Тебе надо что-то тоже отдавать Богу. Надо Богу отдавать от тебя что-то, свою силу, свою энергию, свое знание, что-нибудь. Что-нибудь. Он принимает тебя такой, как ты есть. Поэтому Бог благословит только кто служит Богу. Служите Богу, Господу Богу вашему, и Он благословит хлеб твой, и воду твою, и отвращу, это вторая уже категория благословения, и отвращу от вас болезни. Есть некоторые семьи здесь, есть некоторые целое поколение, целый род, которые они не могут жить спокойную жизнь. С одной беды на другую, с одной беды на другую, с одной болезни в другую, с одной немощи в третью. Бог говорит, что человеку, который служит Богу своему, Бог дает гарантии и говорит: я отвращу от вас болезни. Бог сам говорит: я отвращу болезнь от вас. Отвращу просто-напросто. И даже если дьявол будет упорствовать и на тебе ставить что-нибудь, ты скажешь: Господи, откуда у меня появилась болезнь? Ты же сказал, ты отвратишь, поэтому болезнь ты мне не принадлежишь. Вон во имя Иисуса. Потому что Бог отвращает всякие болезни от меня. Бог исцеляет меня от всех болезней, поэтому я не принимаю боль, я не принимаю рак, я не принимаю проклятие, я не принимаю опухоли, я не принимаю недуги, я не принимаю никакую болезнь, я здоров, потому что я служу Господу Богу моему. Но если ты не служишь Богу, я говорю, но если ты не служишь Богу, что тебе тогда сказать? Я не знаю. Пусто будет там. Пастор, помолитесь за меня. Потому что пастор служит Богу, а ты не. Поэтому пастор может помолиться, но ты не можешь. Поэтому надо, чтобы все мы были в состоянии подойти к Богу с дерзновением. Отец, ну что это такое? Ты говоришь, кто служит тебе. На того ты от того ты отвратишь болезнь. Я же служу тебе. Мне не надо подойти к пастору, потому что я знал свое право. Я знал свое место. Ты говоришь, что служи тебе, что он будет благословен мой хлеб и мой бизнес. Это значит, твой бизнес будет благословен. Хлеб и воду. И хлеб – это то, что дает тебе пропитание. Правда? Это работу, которой ты занимаешься, это если ты стоишь уже 20 лет или 10 лет на одной и той же зарплате, не хватает. Измени это. Говорит: Господь, я тебя служу, это хлеб мне не хватает, это зарплата мне не хватает. Господь, я хочу, чтобы это увеличивалось. Я хочу, чтобы ты мне дал лучшую работу. Открой мне возможности, потому что ты говоришь, что я благословлю хлеб твой. Ты имеешь право. Он твой отец. Но представляй. Многие проблемы, которые у верующих есть. Вы знаете, почему у них есть эти проблемы? Потому что они еще не пришли к сознанию, что Бог их отец. Но пойми, Он твой отец. Я говорю, Он твой отец. То просто подойди к нему, поговори с ним, общайся с ним. Отец, ну давай поговорим. Это не должно бы так быть. А он тебе скажет, что меняй это. Запрети дьявола. Потому что ты знаешь то, что тебе принадлежит. Так, читаем дальше. Не будет преждевременно рождающих и бесплодных в земле твоей. Вы знаете, очень многие люди страдают с ревом, или как называется? С рева, да? То есть они получают бременность и 2 месяца или 3 месяца выпадает. Но бременность. Очень
pada и так далее. Это не для христиан, алло. Если ты страдала этим, я не знаю, сколько раз ты страдала этим. Я не хочу знать, сколько выкидыш у тебя уже было. Даже если и 1000, это может остановиться. Поэтому, если твоя жена страдает этим, или твой родственник страдает этим, скажи, иди служи Господу. Бог это остановит. Бог говорит, что не будет выкидыш в вашей семье. Тем более, даже не будет выкидыш, тем более это преждевременно рождаться. 9 месяцев полностью. Может быть, 10, может быть, задержится наоборот. Или это тоже ненормально. Она говорит, 9. Точно. Один за один. Поэтому ты имеешь право, если ты служишь Богу, нужно говорить, Господь, ты сказал. Верен обещавший. Дорогие мои, он верен. Он верен. Держись за него. Даже если ты держишь, и все равно выкидыш происходит. Ты говоришь, все равно, я держусь, я не сдаюсь. Не сдавайся. Бог видит твое сердце, и он исполнит это. Аминь. Я знаю одну семью в нашей церкви здесь. У нее были свои дети раньше, а потом они женились. Но у них нет общего ребенка. И они очень хотели иметь ребенка своего. И сколько раз она не беременела. Все выливается. И это очень большая горечь для нее. Это для нее очень большая. Это веки происходит. Но сейчас она уже беременна, уже 6-й месяц. И Бог держит. Аллилуйя. Поэтому вы знаете, должны знать, что в Библии написано, и что Бог говорит о вас. И дальше Библия говорит, и бесплодных в земле твоей не будет. Бесплодных. Кто такой бесплодный? Это женщины или мужчины, которые не способны рожать. Делают операции, всякие операции. Но Бог может это менять. Аминь. Конечно, я понимаю, что некоторые это результат греховной жизни, которую они вели раньше. Они уже все поубивали все детей, которые там были. Абортом. Но я еще не готова рожать. Я сделаю аборт. И потом сделали аборт, все, ничего там не осталось. Теперь, когда уже время им иметь детей, они уже не могут. Конечно, это сам человек уже это делал. Но я имею благую весть для вас. Бог может помиловать такого человека. Аминь. Бог может иметь милость над таким человеком, потому что аборт – это грех. Это не просто грех, это убийство. Ты убийц, если ты совершаешь аборт. Но я понимаю, что многие, спасибо, дорогая, я понимаю, что многие из вас делали это незнанием, то есть пока вы были еще грешниками, миру еще. Вы еще не пришли к Богу, вы еще не знали, что это грех и так далее. Поэтому Бог вас простил. Аминь. Поэтому если вы уже пришли к Богу, и после абортов, и вы уже покаялись об этом, то Бог уже вас простил. Аминь. Поэтому не носите бремя осуждения. Но если вы христианин, и вы хотите делать аборт, не дай Бог. Потому что дьявол уже знает теперь, что вы христианин. Он там вас будет ждать. Алло? Он во время аборта, он будет там цепочку построить. Он будет вас ждать. Потому что он хотел вас уничтожить раньше, он не нашел способ. Теперь вы ему не просто даете способ, вы идете на его сеть прямо. А Бог не может вас спасти в это время, потому что он же не будет вас спасти, когда вы будете грешить. Его не будет в это время, потому что ты не можешь говорить, Господи, я пойду делать аборт,
Поэтому сохраним я Божий. Аллилуйя. Это то же самое, что вор идет, чтобы грабить какую-то квартиру. И говорит: о, Господи, я пойду сейчас воровать. Господи, помоги мне. Аллилуйя. Это тоже глупо, не правда ли? Поэтому, если вы уже христиане, даже если у вас непланированная бременность появилась, даже если она непланированная, доверьте Господу. Что Господь, я верю, что ты Бог исцеляющий меня. Я пойду, я буду рожать, и ты меня благослови во имя Иисуса. Я помню, я был в Кировограде, городе Кировограде, и одна женщина, маленькая такая девушка, я не знаю, сколько ей было лет, когда она беременна. Короче, она маленькая такая, больная, и она, у нее большая беременность. И в госпитале сказали ей, что она, если она пойдет рожать этого ребенка, что она не только умрет, что она умрет, и ребенок тоже умрет. Они делали все диагнозы, все снимки, и выяснили, что ей нельзя рожать. А как раз она пришла к Богу. Она боялась делать аборт, но говорили, что обязательно мы должны прервать. Что это обязательно, что медика не дает гарантии, что врачи не могут дать гарантии. И они пришли, мы помолились за нее. Я говорю ей: а если ребенок умрет, вы бы хотели остаться жить? Она говорит: да. Но они сказали, что мы оба умрем. Говорит, что нет. Мы помолились за нее. И в день рода, да, когда она должна была родиться, врачи сказали, что все уже, что вы сами подписаете что-то, что вы сами ищете. Да, она подписала бумагу, что это я сама, да, расписку подписала. И эта женщина еще жива сегодня. Видите, Бог делает чудо. Поэтому, если у вас неожиданная беременность или что-то подобное, поговорите с Богом, говорите: Господь, я не хочу идти против Тебя, но я верю в Тебя. Даже если у вас нету финансов, вы неожиданно беременность, у вас нету денег, верьте Господу, что Он вам даст все необходимое, и вы увидите, что Он сделает. Аминь. Потому что за повиновение Богу идет благословение. Аллилуйя. Теперь, если вы бесплодны, даже если это в результате греха, что вы уже совершили много абортов, вы можете покаяться в этом. И Бог все еще может вернуть все то, что там было потеряно. Вы просто покаетесь, и Господь сделает все новое. Аллилуйя. А также 7 стих, и дальше 26 стих: число дней твоих сделаю полным. Я как-то читал одну газету, и они спрашивали, они брали интервью у самых известных личностей города, страны и мира вообще. Я 2 раза читал такую статью. То, что они спрашивали один вопрос, журналисты: что вы больше всего боитесь в жизни? Что вы больше всего боитесь? И люди сказали, только все говорили об одном: мы больше боимся смерти. Самые богатые люди в этом мире, самые богатые люди на свете, они боятся больше всего смерти. Но тебе не надо бояться смерти, дорогой мой. Библия говорит: число дней твоих сделаю полным. Здесь? Число дней твоих сделаю полным, если ты служишь Господу. Здесь? Поэтому я знаю, что я не умру в 40 лет. Я знаю, что я не умру в 60 лет. Число дней, стандарт возраст, или для каждого верующего, это 70 лет. Бог вам гарантирует 70 лет, после этого вы можете идти домой отдохнуть. Поэтому я знаю, что у меня не будет меньше 70 лет, потому что
я буду молиться, чтобы я никогда не отошел от Бога. И чтобы я никогда не перестал служить Ему. Но пока я буду служить Ему, дьявол меня не убьет. Число дней моих будет полное. И у тебя тоже. Но служите Господу Богу вашему. Если у тебя нет служения, иди молись Богу, чтобы Он тебя дал какой-то. Завтра, как раз понедельник, в Славе, пол-седьмого, 7 часов, у нас будет собрание для всех, кто хотят служить Господу. Поэтому вам надо прийти туда, чтобы найти себе какое-то служение. Аллилуйя. Теперь, 27 стих. Ужас мой пошлю перед тобою, и в смущение приведу всякий народ, к которому ты придешь, и буду обращать к тебе тел всех врагов твоих. Очень многие люди живут и боятся врагов. О, не скажите, что у меня есть, потому что у меня соседи колдуны. Я не хочу никого сказать, что я беременная, потому что наши бабушка, дедушка дома, они, свекрови, они все опасные. Не надо сказать, что вы боитесь, боятся врага. Дорогие мои, вам не надо бояться никого. Первое послание Иоанна 4:4 говорит: дети, вы от Бога. И больше тот, кто в вас, того, кто в мире. И посмотрите, что Бог говорит, что Он сделает со своими врагами. Бог говорит, что ужас его, то есть страх Бога, пошлю перед тобою. Господь пошлет его страх перед тобою, чтобы они боялись тебя. Аминь. Ужас мой пошлю перед тобой, и в смущение приведу всякий народ, к которому ты придешь. Господь приведет в смущение всякий человек, который идет против тебя. Даже другое место Писания нам говорит, в Втором законе, 28 глава, по-моему, 7 стих, что одним путем твои враги придут против тебя, но 7 путями они убегут от тебя. Кто-нибудь здесь? Одним путем они придут против тебя, чтобы тебя вредить, но 7 путями убегут от тебя. Так что не бойся. Исайя 54, 14 по 17 стихи говорит: никакое орудие, сделано против тебя, не будет успешно. Это наследие рабов Господне. Там написано, это наследие рабов Господне. Кто такой раб? Тот, кто служит Господину. Поэтому все эти благословения есть всего лишь наследие того, кто служит, рабов Господа. Поэтому кто из вас, присутствующие, не имеют какое-то служение в церкви? Поднимите ваши руки. Видите, как вас много. Вам надо себя найти. Аминь. Это церковь, это ваш дом. Скажите, эта церковь, это мой дом, это мой дом. И я тут чувствую себя как дома. Поэтому идите, возьмите себе любое служение. Никто вас не запретит. Аминь. Аллилуйя. Теперь давайте посмотрим одно место Писания. К Римлянам 10:15. К Римлянам 10:15. И как проповедовать, если не будут посланы? Как написано, как прекрасны ноги благовествующих мир, благовествующие благое. Алло? Все мы призваны быть благовествующими. Все мы должны проповедовать. Не только я проповедник. Я не говорю, что все вы должны быть пастором. Я не говорю, что все вы должны работать полное время проповедником. Но я говорю, что все мы призваны благовествовать. Если ты дома хозяйка, ты можешь благовествовать своим соседям. Если ты бизнесмен, ты можешь благовествовать своим коллегам. Если ты
Rabushi, te moje благовествовать на работе. Правда? То есть, ты можешь рассказать кому-то то, что Бог уже сделал в своей жизни. Аминь. Поэтому Библия говорит, давайте посмотрим, как Бог, и что Бог говорит о благовествующих. 15 стих еще раз. Как написано, как прекрасны ноги благовествующих мир. Вы знаете, это слово «прекрасный» здесь на русском языке, на английском это есть слово «beautiful». А «beautiful» значит «как красивее», «как красиво», прекрасно, «как красиво ноги». Благовествующие. Обычно, когда вы видите девушку, вы говорите, о, красивая девушка. Правда? Библия говорит, на самом деле, в духовном мире, люди, чьи ноги красивые, это только те, кто благовествует. Поэтому, если вы любите смотреть на красивые ноги, надо перестать смотреть по юбке. Надо начинать другое место смотреть. Вы знаете, куда нужно смотреть? Надо смотреть на уста. Кто говорит благовестие? Аминь. Как красивые ноги благовествующие. Кто из вас хочет иметь красивые ноги? Не только сестры, есть братья тоже, все. Кто хочет иметь красивые ноги? Я хочу иметь. Тогда благовествуйте. Аминь. Потому что люди, которые благовествуют, чабакасакасандара, баба. У них есть хорошие ноги. Или просто хорошие, красивые. Аллилуйя. Слава Богу. Видите, нам надо служить Господу. Аминь. Служите Богу, Господу вашему. И Он благословит хлеб ваш и воду вашу. Иисус знал, что это значит. И Иисус был занятым в Его служении. Когда вы смотрите от Иоанна 4 главу, вы можете открыть от Иоанна 4, 31 по 36 стихи. Евангелие от Иоанна 4, 31 по 36 стихи. Между тем ученики просили его, говоря, Рави, ешь! Алло! Ученики пришли к нему, Рави, ешь! 32 стих. Но он сказал им, у меня есть пища, которую вы не знаете. У меня есть пища, которую вы не знаете. Поэтому ученики говорили между собой, разве кто принес ему есть? Иисус говорит им, моя пища есть творить волю пославшего меня и совершить дела его. Моя пища есть совершить и творить дела пославшего меня. Это значит служение. Алло? Некоторые в церкви здесь, они что-то делают, когда они видят, что пастор придет, пастор или кто-то идет, они что-то делают. Это не служители. Это просто человека угодники. Человека угодники. Но человек, который служит Богу, когда никого нет там, он знает его служение. Он не говорит, ну, нас здесь должна быть 5, а я только одна пришла, чтобы убрать, нам надо как раз люди, которые могут делать уборки здесь. Но нас 5 должна быть, а я только один, ну, я не могу, пускай другие тоже придут. Это низкий человек, который не знает, что он делает, и ради кого он служит. Но человек, который знает, что такое служение, и человек, который служит Господу всем сердцем, когда никого нет, он благодарит Господа, что он может делать работу не одного человека, но 6. Иисус был таким, когда все его друзья пошли кушать.
он наша проповедовал, он начал работать. И когда они спросили у него, почему ты не кушаешь? Он говорит, мне некогда кушать. Никогда. Я еще не совершил это дело, которое я делаю. Моя пища, это прежде всего не кушать хлеба и сала. Но моя пища прежде всего совершить, творить волю пославшего меня. Поэтому, когда у тебя есть служение, добросовестно твори, будь уверен, что ты творишь это служение, что ты делаешь это служение, и что ты совершаешь это служение. Аминь. Пускай никто тебя не заметил, пускай никто тебя не видел, но есть кто-то, который там наверху и видит все то, что ты делаешь. Аминь. И поэтому, когда Иисус говорил это, Он начал говорить ученикам своим, не говорите ли вы, что еще 4 месяца и начнут жатва. А я говорю вам, возведите глаза ваши и посмотрите на нивы, как они побелели и поспели к жатве. То не говорите, что еще какое-то время, еще я успею. Я успею что-то для Бога. Я успею. Бог говорит, что сейчас начни что-то делать для Бога. Может быть, не все пока, то, на что ты способен, но даже если у тебя нет времени, это ты занят, то, что у тебя есть, используй это на служение Бога. Если у тебя есть машина, спрашивай у людей, кого нужно отвезти туда или куда-то привезти, служи Господу своей машиной. Если у тебя есть камера или что-то так, говорю, кому надо что-то делать, служи Богу. Твори волю пославшего тебя. Не говори, что завтра будет время. Не говори, что послезавтра будет что-то. Если у тебя есть деньги, спроси, кому надо. Допустим, у нас есть здесь очень много людей, которые работают бесплатно для Бога. Некоторые работают с алкоголиками, некоторые работают с наркоманами, некоторые работают в хоре, некоторые работают в прославлении. Но кому вам надо что-то здесь? Я это сделаю. Ты это делай не для них на самом деле. Ты это делай для того, кто послал тебя, для того, кто создал тебя. Ты служишь этим, то, что у тебя есть. Не будьте слишком, локальным. Не будьте локалищным, или как это говорят. Локалищным. Локальным, да? У вас? Да. Не будьте ограниченными. Не будьте такой маленький узкий человек, который видит только где его ноги стоят, а потом там, где его нос, а потом ничего больше не видит. То есть дальше носа не видит. Не будьте такими человеками. Бросайте то, что у вас есть, и благословляйте. И Библия говорит, не будьте лаконичными человек, и посмотрите, что он говорит. 35 стих. Не говорите ли вы, что еще 4 месяца и наступит жатву? Я говорю вам, возведите глаза ваши. Возведите. Есть некоторые, которые только нос. Вещи носа ничего не видят. Но Бог говорит, не будь таким человеком. Ты возведи глаза. Смотри вокруг. Види то, что другие не видят. И ищи, что я могу делать в этой ситуации. Что я могу делать в этом положении. Что я могу делать то, чтобы менять что-то. Что я могу делать то, чтобы улучшить что-то. Есть некоторые, которые делают наоборот. Они только ищут кого ругать. Но не будь таким человеком. Будь занятым дела пославшего тебя. Будь как Иисус. Ищи что-то делать. Потому что ты знаешь, что там скрывается твое благословение. Там, в этом служении, скрывается твое благополучие. Библия говорит, служите Господу Богу вашему. И я благословлю хлеб ваш и воду вашу. Не будет преждевременно раздающий. И так далее, и так далее, и так далее. Но ты должен служить. Найди себя служение. Будь активным здесь. Мы не ограничены, мы не какие-то здесь скованные люди. Я стесняю. Нет, ты дома у себя.
Nie było takim trepещущим верующим. Był wdesnawionym верующим. Иди на места. Поступай, как у себя дома. И, дорогие, разбудите, кто спит рядом с вами. Разбудите. Проснись! Тебя надо это слышать. Разбудите рядом стоящий. Смотри на соседа, спит ли он или нет. Смотрите на соседа, не спишь? Они проснулись? Слава Богу, да? 36 стих здесь говорит нам: жнущий получает награду. Алло. Видите, Бог не требует от нас, чтобы мы просто работали как лошади. А потом перестали только, когда уже силы не хватает. А потом тебя охраняют так, без награды. Нет. Ты не лошадь. Ты есть дитё живого Бога. И когда ты делаешь что-то для Бога, когда ты слушаешь Его, знай, что Он тебе отдаст зарплату за это. Он тебе отдаст награду за это. Я не говорю, ищи зарплату от меня. У меня ее просто нет. Я говорю, ты можешь ожидать зарплату от него. Это то, что он говорит. Здесь Библия говорит, 36 стих, жнущий получает награду. Ты имеешь право на награду. Тот мир, который у тебя есть в сердце, та измененная жизнь, которая у тебя есть, это награда от Господа. Не от тебя же она пошла. Тот покой, который у тебя есть внутри, это награда от Господа. То благословение, которое у тебя есть, в котором ты пребываешь, это награда от Бога. Аминь. Поэтому жнущий получает награду и собирает плод жизни вечной. Так что и сеющий, и жнущий вместе радоваться будут. Алло? Поэтому не важно, какое у тебя служение. Если ты служишь под сценой, там, где никто тебя не видит, или если ты служишь прямо на сцене, там, где все тебя видят, поймите, жнущий и сеющий вместе будут радоваться. Будут. Аминь. Мы все в конце концов будем радоваться вместе. Все мы получим свою награду. Если ты проповедуешь здесь на сцене, или ты там убираешь полу, жнущий и сеющий получат награду и будут радоваться вместе. Так что не смотри на человеческий престиж. Не ищи престиж от человека. Не ищи благодарность от человека. Служи Господу Богу своему. А Он уже знает, как тебе наградить. Аминь. Библия нам говорит, что мы должны делать это дело вовремя. Потому что время придет, когда у нас не всегда будет возможность это делать. Давайте откроем от Иоанна 9 главу, по-моему. От Иоанна 9 глава, 4 стих. 9:4. Библия говорит, не должно, это Иисус говорит опять, не должно делать дела пославшего меня, пока день приходит ночь, когда никто не может работать. Алло? Все проснулись? Иисус говорит, даже для Него не всегда есть время, когда можно служить Богу. Поэтому Он говорит, я должен сейчас делать дело, на которое я послан. Потому что пока день, сейчас у меня есть день. Пока ты можешь говорить, делай, говори кому-то об Иисусе. Пока у тебя есть что-то, дай Иисусу. Пока у тебя есть что-нибудь, энергия, знание, дай Богу.
Потому что приходит ночь. Не просто для тебя ночь приходит. Даже Иисус говорит, что даже для Него ночь пришла. И Библия говорит, что приходит ночь, когда никто не сможет ничего делать. Никто. И ты и я. Приходит такое время, когда все. Но у тебя есть день сегодня. Ты можешь служить Господу Богу твоему. Не будь как этот животное, который живет со дня к дню, только чтобы суетиться. Выживание для сильнейших. Животный инстинкт. Но будь уверен, что в твоей жизни есть польза. Что ты живешь жизнь, которая приносит пользу людям и Богу. Не будь таким человеком, который бегает с утра до вечером, спит, утром просыпается, а потом начинает бегать кушает 2 раза или 3 раза в день, а потом спит, а потом просыпает, а потом туда. Он даже не знает, что он делает, он просто бегает туда-сюда, с утра до вечера. Не будь таким человеком. Поставь цель в твоей жизни. Поставь цель в твоей жизни. Поставь смысл в твою жизнь. Пожалуйста. Будь человеком, который радует сердце Бога. Что я благодарю Бога, я счастлив, что я создал его. Я счастлив, что я его сотворил. Он выполняет его работу. Напомните, есть день и есть ночь. У тебя есть возможность взять сегодня для все Богу то, что ты способен. Хотя бы начни. И завтра откроется больше возможность для тебя. Аллилуйя. Давайте откроем Ефесянам 5 главу. Есть что-то там интересное. Ефесянам 5, 15-16 стихи. Ефесянам 5, 15-16 стихи. Ефесянам 5, 15-16 стихи. Здесь Библия говорит, итак, смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые, дорожа времени, потому что дни лукавые. Теперь, что Библия имеет в виду, когда он говорит нам, чтобы мы смотрели? Алло? В твоей жизни будь наблюдательным, будь осмотрительным за собой. Смотрите за собой. Смотрите на свою жизнь, как ты живешь. Смотри. Какая у тебя жизнь сейчас, смотри. И Бог говорит, смотрите, поступайте осторожно. Смотрите, поступайте осторожно. Все то, что ты делаешь сейчас, это на пользу Богу, это на служение Богу, или просто куда-то на воздух, это все пропадает. Смотри. И начни поступать по-другому. Смотри. Начни делать что-то полезное сейчас. Чтобы завтра ты можешь смотреть назад и говорить, о, слава Богу за свою жизнь, я смог что-то сделать. Есть некоторые люди, которые живут сейчас, им по 60 лет или 80 лет, когда они смотрят назад, у них нечего показать. Они пропили всю жизнь. Всю жизнь пропили. Или прогуляли всю жизнь. Нечего указать, что слава Господу, я жизнь свою жизнь не зря. Я что-то сделал. Я принес пользу Богу и человеку. Дорогие мои, смотрите за то, как вы живете. Смотрите за то, что вы делаете сегодня. Смотрите за то, как поступаете. И поступайте осторожно. Чтобы не быть глупее, или какие слова там написано. Да, чтобы не быть неразумнее. Но чтобы быть разумнее. Теперь, может, вы не знаете, что такое разумный, о котором речь идет здесь. Разумный человек, это который делает, вы слушаете меня, правильную вещь, правильное время. Правильную вещь, правильное время.
No ni razumni. Это те, которые делают неправильные вещи, неправильное время. Или правильные вещи, неправильное время. Или неправильная вещь, правильное время. Запутались, да? Сейчас я еще раз. Разумный человек. Это тот, который делает правильные вещи, правильное время. Но неразумный тот, который делает вещи неправильные, то есть он делает неправильные вещи в неправильное время. Или он делает правильные вещи. Вроде бы все правильно. Он говорит правильно. Он вроде бы правильно говорит, все делает. Он все делает правильно. Но он делает это все в неправильное время. Человек, который все правильно делает, но неправильное время. Или он делает это в правильное время, но делает неправильные вещи. А давайте откроем от Матфея. Давайте мы откроем от Матфея 6 главу. 19-21 стихи. От Матфея 6, с 19 по 21 стихи. От Матфея 6, 19 по 21 стихи. 6, 19, 21. Не собирайте себе сокровищ на земле, где мол и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровища на небе, где ни вор, где ни мол, ни ржа не истребляют, и где воры не подкапывают и не крадут. Ибо где сокровища ваши, там будет и сердце ваше. Разумный – это человек, который понимает. Разумный – это человек, который имеет достаточно ум, чтобы понимать. Достаточно понимание, чтобы предвидеть, что все, что вкладывается здесь на земле, что все временно, что все проходит и все пройдет. Это разумный, который знает и понимает, что эта земля, это не наше вечное обитание. Это разумный человек. Разумный человек – это тот, кто знает, что он живет здесь только 70 лет или только 100 лет. После этого, перед тобой, впереди своей жизни, всю вечность. Перед тобой вся вечность впереди. Вся вечность. Не 100 лет, не 70 лет, не 200 лет, не 300 лет, не 500 лет. Вся вечность впереди тобой. Разумный человек. Это человек, который это понимает. И все делает в настоящее время с учетом, что у него есть достаточное богатство там, чтобы прожить завтра счастливую жизнь. Но неразумный хочет сейчас посеять и тут же пожнать и кушать тут же. У кого есть огород из вас? Огороды. Теперь, кто из вас так живет, что вы сеете что-то там, семя или картошку сегодня, и сегодня же вы пожнали? Такого нет, да? Серьезно? Это неразумный человек. Так думает, что такое есть. Таким же образом в жизни многие так из вас так живут. В жизни. Вы работаете и трудитесь только чтобы здесь, временно на земле, у вас все было хорошо. Ну а потом что? Умру. Ну а потом что? Ад.
некоторые из нас, все то, что мы делаем, это только для сегодняшнего дня. Мы забываем думать о завтра. Некоторые говорят, я работал для своих детей, для своих внуков. Хорошо. Это о сегодняшний день. Но завтра, что будет своей душой? Где ты будешь? Иисус говорит нам всем, чтобы мы были мудрыми. Кто из вас знает, что Иисус мудрый? Иисус говорит, Иисус не против того, чтобы вы работали. Работайте, но вашей работой прославляйте кого? Бога. Если вы заработаете деньги сейчас, не крадите это просто для своего желудка. Благословляйте Бога этими деньгами, прославляйте Его. Храните некоторые из всего, то, что у вас есть сейчас, в небесной банк. Вы знаете, что все мы должны давать Богу десятину. Это хорошо. Не только денежные десятины. Мы должны давать десятины Богу из наших знаний, потому что Бог говорит всем сердцем, всем знанием, всем разумением. Мы должны давать Богу десятину из всего то, что у нас есть, не просто деньги. Если у тебя есть, у нас есть какая-то сила, дай Богу 10 часть. У тебя есть время, дай Богу 10 часть. Не 100 часть, 90 для тебя, но 10 часть. Это хорошая десятина будет. Аминь. Вот, и Иисус говорит нам, что не собирайте себе сокровищ на земле, где мол и ржа истребляют. Вы видите, если ты соберешь их, может быть не сегодня, может быть не завтра, но послезавтра, или послезавтра, что-то будет с ними. Ржа придет, мол придет и истребит все то, что ты заработал всю жизнь. Кто жил во времена просоветского, это время, в советские времена. И хорошо, я вижу, я знаю, что вы все жили. Теперь, теперь у кого были деньги сберегаты на кассе в это время? Все, да? Хорошо. Теперь